огоньках, она все в хрусталиках, в капельках, а не в огоньках. И самая красивая, свой Бог украсть. За твое смирение, елочка, за доброту твою ответил тебе Господь Бог. Здравствуйте, наша елочка. Сделаем самой нарядной. Теперь смиренная зеленая елочка всегда будет с вами с Рождеством Христовым. Всегда. Всегда. Христос на соломе в яснах.